Я Аббали, кандидат в депутаты городского совета города Херсона. Представляю партию «Зеленых» Украины, э -э основываясь на том, что данная партия на сегодняшний день является единственной партией, входящей в состав Европейской Всемирной Организации партии «Зеленых». Э -э и напрямую связанная э -э с такими всемирными организациями, как Гринпис, Красный Крест и другие. Э -э это нам даст возможность мне, а также моей партийной команде принять активное участие, направленное на улучшение экологического состояния нашего города. В данном случае нам очень здорово поможет план Маршала, который был разработан Борисом Витальевичем Селенковым, кандидатом в мэры нашего города. Если сказать в двух словах, то план Маршала – это план, который позволит сделать кардинальные изменения в экологической, культурной, экономической и других сферах деятельности в нашем городе. Борис Виталий Селенков, я считаю, на мой взгляд, это на сегодняшний день является самым достойным кандидатом в мэры нашего города, потому что ну, об этом говорят его личные качества, качество как э, достойного человека, человека, который э, хочет улучшить э, уровень жизни на, наших людей в нашем городе, э, который имеет достаточный опыт э, в экономике, в, во всех инфраструктурных деятельностях. Э, и который имеет даже научную степень кандидата в доктора экономических наук. То есть он является крупным специалистом. Крупным специалистом, и я считаю, что именно человек, который имеет необходимое образование и опыт работы, должен стоять во главе нашего города.